playing fantastically in the late game, and he's just so good at picking engagements again and again. Yeah. And it's funny because Rain was winning these early games, like in the second game here, which is was this very What's the first IPC deal? He had like three proxy barracks in the north, and once again in a longer game, he's just being so patient, waiting until he can. Rain was out of position, takes a fight, and kind of stomps him. At this moment right here, guys, backstage, a lot of the casters were getting up and starting to walk towards the couch. They're like, all right, it's completely over. I mean, look at the supply. This game goes on another 10, 12 minutes or so, and Rain kind of makes a challenge of it. But I kind of want to go back to that just real quick. We're kind of going through the game. Показывают нам повторы. Следующая пара партинг СОС ПВП, потом два ТВЗ интересных Dream Hydra Rock Maru, где у меня запилены ставки для конкурса по условным единицам. Ну, ждем начала, сейчас я вернусь, ребят, посмотрите повтор. Нужно мне отойти ненадолго. Really weird by Polt, we've never seen this, but he's doing it against a guy that uniquely does not take the big risk. I feel it was a prepared build that just went wrong. Like, he thought 100% Rain is going to play a specific build, that didn't happen, and then he just looks very silly. And I think that's a little bit of an example of kind of what went wrong in this series for Polt, too, because, like, at the very beginning of these clips, the big one we watched is, like, six medevacs dropping on the Protoss army with Polt hitting that third base at the same time. That's not really Polt-like. Polt's kind of the kind of guy that will use those medevacs to drop the main while the third's being harassed, but make you choose between the two and pick you apart that way. I feel like when Polt gets mustered up and is having the one big fight, that's when he's kind of at his weakest. Like, obviously, he can get it done. I mean, this is a very nervous moment, right, in the last game here, Todd. This could have gone either way, and it did continue to go either way. I think we may get a clip of the Stalker warp-in that Roddy kept on going on about, and rightfully so. It looked for a moment here, actually, that... Like, Polt was doing well. He was in a good spot. He just overcommitted here, I think. If he just goes back and fights on his side, because there's no workers on the third base for Rain. I think the warp-ins now, right? Yeah. This is where they come from the right-hand side. The backside. And that's what's so cool about this, too, is that with Blink Stalkers, if you overextend, well, good night. That's it, because they're able to run you down. Yeah, like it's like the speedlings of Protoss in TVP. And that's why that... that can shoot medivacs. They can shoot so they're both Mutalisks and Zerglings at the same time. That's very creative. That's actually... Yeah, exactly, Todd. He's on a different plane over here. They're Mutalisks, they're Zerglings. But that last game was winnable for Polt, absolutely. Yeah, and that's what's so cool about the series. Is I felt like it was that game, but also in other games as well. There's little examples where Polt makes a couple of decisions differently against his opponent. All of a sudden, it's Polt that wins this series. And that's ultimately what you're looking for in a series between two champions like this. Like, Rain makes it past this, but it was a great series. We got a good show. All right, well, thank you very much, gentlemen. It is time to prepare ourselves for the next game, which we're all very excited to be bringing you. It's going to be Parting versus SOS. Do make sure to hashtag WCS and join in on the conversations. There's been a lot of them throughout the day, and I'm sure there's going to be more to follow. So, guys, we're going to take this quick break, and when we return, an old champion takes on Parting. Let's end this thing once and for all. My life for hire. StarCraft II, Legacy of the Void. Pre-purchase now at StarCraft.com. Experience has taught the Protoss that when we do not fight together, we die alone. But we shall not see defeat this day. For we stand as one. Our differences will not divide us, but make us stronger. Together, we will defend the Nexus with honor and earn our glory.
Tannis, leader of all Protoss. And in unity, there is strength. Все, ребят, я здесь. Какой прогноз на финал Близкона? В смысле, кто будет в финале? Нужно посмотреть сейчас следующие игры, чтобы точно определиться. Но сверху, судя по играм с Зестом, если Innovation выиграет Life, он будет играть против Протоса, Классика или Хира. Он там один из фаворитов. То есть там, я думаю, ну, Хира классик, еще кто PvP выиграет, непонятно. Я думаю, Хира самый опасный для Innovation соперник. Классик, у него пассивный стиль, как и у Зеста, такой же. Будет Innovation проще. Снизу СОС может. Как с Рейном PvP отыграет, PvP это PvP, если партинг вообще выиграет. Гидра, Дрим, ну я там на тиранов ставлю, то есть Дрим Мару, если выйдет. Там Мару тоже может удивить, но не хотелось бы, чтобы ТВТ, например, финал был. Что, через 4 минуты начало у нас. Не, ну уже тяжко становится. 4 уже часа ночи. Ну, ничего не поделаешь.
Welcome back, my friends, back to the couch here at the Global Finals. It's time for Champions 2012 goes up against 2013 here. And joining me on couch for this one, the same team as before, it is TLO in control and my good Frenchman Todd. Hello, mate. Not French. No French. What was that? You're my friend, Todd. I've used French. What? What's wrong with being my good Frenchman? Wow, okay. You're my good French friend. You're my good French friend. He'll see Todd. You in Heroes of the Storm as well. And if he would play it, he would beat you. He plays it. I told you. 150 yeah. games already. Oh, really? I have played 150 games of it now. Okay. I'm getting close. Total or in a week? Yeah. In total. Oh, in total. I'm getting close. Я здесь. Привет, Крадок. Все нормально, прошу прощения. Really? Отвлекся. A PvP that we all can be excited for, Todd. I mean, Pardon versus SOS is, for a Protoss player, it's almost a dream come true to see these two go up against each other. Ну что, грузим вот. At the same time, though, not a dream. I don't want to go full TLO here. I don't want to disagree with myself, but at the same time, you know, like stylistically, there's definitely. Тяжковато, ребят, уже тяжковато. We've seen SOS before in important. Ну я справлюсь. Galaxy Masters World Championship, $100,000 winner take all in the grand final, win very quickly. So I'm a little bit worried. Well, it was 4-2, wasn't it? Was it 4-2 that one? Oh, it was a pretty quick match with a lot of proxies. Yeah, as well. Yes, it was. And blink. Now you remember. Yeah. So. Часов 5 смотришь, ну я привет не говорил вроде. Ну это привет, привет 4 часа утра. Просто, ну что же, ну мы уже, конечно, экватор прошли и... Ну дальше, правда, однокалиточных матчей вроде как я не вижу здесь, судя по смыслу. Может быть, разве что СОС сейчас партинга загромит, не знаю. Дальше что-то такого быть не должно. Ну, посмотрим, что будет. But I don't have so much to say about it, so I can't seem smart, and then I'm sad. Wow. It doesn't matter what you say, you are smart. Well, just say something at least. Just think with your... Thanks for the lessons in casting. You're welcome. It's not really casting, it's more like talking. It's a casting couch. Yeah, that's true. Okay, it's a misnomer maybe. SOS though, going into this tournament, okay, so 2 years ago he won, but going into this one here, last year, he was very close to qualifying, and then towards the end of the year, chose not to attend, I think, the last tournament with which you could try and earn some points and qualify. This year, he went to, I think it was DreamHack, and before that, the MSI tournament, where he won and scored a lot of points. That's the only reason why he was able to make sure that he was going to be able to attend here. So I made sure to ask him. Yep. I was like, did you regret last year not to try and qualify? He was like, oh yes. He's like, I'm not going to make the same mistake this year. Went to MSI, went to DreamHack, scored enough points here to make sure he was going to attend. That's a hard-hitting question. He's not messing around this time. He wants that title and he wants that money. Do you regret not making it to BlizzCon? Yes, I do. Yeah, I like it. Холлоуд 78, да, конечно, до конца буду стримить. Stylistically, Harding is kind of the crazy guy that definitely does obviously have refined build orders, but he'll do pretty, you know, all over the place stuff. Yeah. SOS is like the architect. He's thought of game 2, probably on some level game 3 even. Ну что, ребят, тот говорит правильные вещи. Очень хочется с эти бабки подрезать. Почему? Потому что в прошлом году он еле прошел, а здесь заранее об этом побеспокоился, прошел на BlizzCon. Теперь дело за малым, просто взять и всех здесь выиграть. Но я думаю, против партинга реально побиться. Isn't it more 1 TLO to 10 TLO? Yeah, so like, what's that? Maybe scale with all these 1 is the lowest, TLO is the highest. His scale would be like cats to TLO, right? Cats to TLO. from cats to TLO, it's going to be a Totten. Oh. That's still on the low end of the spectrum. So not creative at all. Yeah. But for both of them? Then who loses? Because there's only it's not one Todd. Well, I mean, historically, the guy that is closer to TLO loses, I guess. Well, you know...
I don't really know where this is going from here. So I didn't either. It got complicated there. The symbolism got really weird. I didn't know where we were. There's Todd here, TLOs. It was a little bit dangerous where we were going down there. But, you know, we've heard some of your thoughts. Now let's get some of the players' thoughts. And of course, Parting and SOS have some words for you. Так. Почему я не верю в Партинга? Ну, он блинкер, во-первых. Вот. Во-вторых, СОС на подъеме, а Партинг на спаде. Исака 눈높이 눈높이 하는데 너와 나의 클래스 차이가 있는데 도대체 무슨 눈높이를 말하는지 모르겠고 압도적인 스코어로만 뭐 지지 말아줘. 3대 1까지 가자. 너는 블리즈컨 우승할 때 미국에서 했었냐? 16강은 여기서 하고 있잖아요. 버뱅크에서. 그러니까 꼭 이겨서 N9까지 가서 트로피를 꼭 들어보고 싶어요. 지금 나 장난 아니라고. 아무나 다 만나도 박살내 줬다. 좀 말이 많은 것 같은데 확실히 게임으로는 못 이길 것 같으니까 여기서라도 입으로라도 이겨. 근데 유진이 형, 형이 나 이길 수 있을까? Confidence is flowing for both of them. Партинг очень много понтуется. And that's something that we talked about before going live, Todd, is that you thought that both sides would feel like that. Сус говорит, что ты много понтуешься, и это ты в этом будешь чемпион, я тебе типа докажу по БМу своему, а я пробрею. Ну посмотрим, как понты Партингу помогут его. Напомню, что на Кибете вы можете делать ставки, участвовать в конкурсе, в котором тоже я участвую. Ссылки в описании есть. Как-то так. На Twitch стрим должен идти на Twitch стрим. Рестрим вроде врублен. Сейчас проверю в очередной раз. In perfect form. Is he or is he not the best on planet Earth? And you're like, Sean, no one's saying that. How do I follow that up? Да, идет рестрим. Ты можешь сверху найти там Twitch, но могу и продублировать в принципе. Maybe even the series itself. And I'm excited the idea of some proxy gateway. В личку тебе напишу. СОС махает рукой. Настроен хорошо. Красавчик. I love in that interview that they kind of get the personality out of these guys. And Parting first really, I don't want to say, oh wow. А, уже все, те уже сказали, что на стримом написано. You're a cutie too. I see you, buddy. All right, but way back in like China, BWI, the tournament where he faced my teammate Suppy, I remember he was killing everybody. Конечно, очки такие. Конечно, все видит он. A map or two to Suppy, and then they asked him, they're like, how did you feel about that? He's like, I was pissed off. This guy probably scouted out my build. Хрена у Партинга статистика. Really upset my gaming spirit. And then he went on to crush Suppy and most of the other people in the tournament. So he was actually kind of one of those like, oh wow, this guy brings some angst and attitude to it. Очень много игр сыграно, но Партинг старый игрок достаточно таки. Карты выбрали. Terraform первая карта у нас, судя по всему. Most people are taught not to necessarily show as much emotion in public, and Parting is kind of the paradox in the soccer scene there, and it's awesome because he's also so freaking good. Yeah, I mean, he's a super fun guy, but when he wants to get serious, he really does get serious. Yeah. If he wants to win a tournament, he'll go ahead and, you know, give it his very well best. Yeah, definitely. Talking to him a while back, he
much like many players here, except a very few ones, he told me that this was a very important for him tournament, and he was going to practice very hard for it. So now, how do you study SOS, though? Like I said, like this guy's a big gambler. You know, I have a funny story, actually. SOS, as soon as he arrived here, he asked me what the casino was. So I gave him the address. Of course he did. And he texted, it, buddy. That's when you get really meta on him. He texted me past midnight, and he was like, this casino has no roulette. Это не ко мне, Кибус Фейс вопрос. Вот. Есть там внутренний ММР, в котором Winrate принимает участие также. Видимо, в этом дело тоже есть. Нужно сделать паузу, потом стрик выигранных игр и перекинут. Ну что, Пулы и Натаниас на партинга ставят тот контрол. Да остальные насосы все вчетвером. Ну, я думаю, что да, сос здесь действительно фаворит. Что я могу сказать еще? Why have you chosen SOS? What is okay, it? Okay, so yeah, my reasoning for SOS is I actually really like him as an architect for a prepared match. I feel like even though Parting has moved back to Korea, he's performing very well, and of course he too is good at prepared matches. Uh-huh. I give the edge to SOS. Also, maybe more importantly, there's $100,000 to the first place prize. SOS is known to actually only win those tournaments, so there's all kinds of impetus going there, and it's a PvP, and we've seen SOS claim it in PvPs in particular. As of late, both at MSI and DreamHack, he played very impressively as well. He's definitely got some good momentum riding and Parting. It was earlier in the year where I think he was putting up some really good performances. Я не ставлю, в принципе, только в конкурсе от Кимбет участвую. Больше что это, я с ними сотрудничаю. Это необходимо для меня. Но СОС, думаю, здесь победит. Вот что я реально думаю. Ну, я сюда даже условных своих ставок не запиливал. Thank you very much, gentlemen. It's always a pleasure to hear what you've got to say, and we'll be having more from you a little bit later on. But do remember to check in with social media. It's always, of course, #WCS. Give us your tweets and give us your thoughts. But now it's time to head over to the commentary team as the 2012 champion goes up against the 2013 one. A PvP slugfest for the ages, Kev. This is one of the matches that looks so exciting to me, even as a Terran player, just because it's Parting in SOS. Yeah, I mean, we've got two of the craziest Protoss players out there. And not just crazy, also crazy good. So I think it's going to be a lot of fun. A very big series, I think one that's very difficult to predict as well. You went for Parting, I went for SOS. Even on the couch, you know, the opinions were Parting, Parting repped the Kappa clan on NA all year long, scoring ladder points for us. I gotta back my boy up when it comes to the global finals. I'm excited for this. We're gonna kick things off on Terraform in this PvP. I actually just couldn't be more excited for a PvP, Kev. No, it's going to be very, very fun. Of course, SOS has played more high-level PvP recently than Parting has over the last few months, but Parting has been sure of this BlizzCon spot for a very long time, so I'm sure he came in very well prepared. That's right. Of course, he is our blue Protoss in the northwest of Terraform, representing Yoi Flash Wolves. It's Parting. 2012 world champion. Back then, won it off the back of pretty much only PvPs. I think semi-finals, finals, only the quarterfinals was against Suppy. He's going up against the man who won BlizzCon in 2013, which was indeed here in America. He is SOS. And already we see the 11 supply gateway opening for Parting, going 12 as well. So no later gateways, no 13. No, both of these guys are ready to get down to business. Все, ребятки, поехали. Наконец-то, блин. И долгие они паузы берут, жесть просто. These guys do not relent. They are, I would say, if you had a scale of boring to exciting players, these guys are on the very top of the exciting scale. They don't produce boring games. They've all pulled them. Ну, PvP я бы не сказал бы, что это рандом, но ИСОС и Parting умеют играть в PvP. Поэтому предсказывать здесь что-то сложно. Кстати, на Лигу Лаки. Давайте пока самое начало. Тут открыто все. Просто ради интереса.
couple of those builds, but we'll see if it's any different today. If you guys think it's going to be different, make sure to vote for Parting, hashtag Parting. However, if you think that SOS is going to go all the way, if you think he's going to make it at least to the quarterfinals or beat... Ну вот как, вот по картам СОС проигрывает, по матчам выигрывает, но Parting бо 7 там, ну это 13-й год, когда это было, это Red Bull. В 15-м даже не играли. Короче говоря, битва равных оппонентов, но опять же, СОС сейчас на подъеме очень серьезном, а Parting на спаде был. Посмотрим, как он подготовился. Two more gates and then a robo, but Stargate openings are also extremely common. And then there are a lot of different builds out there. There's a good chance that Parting is just going to open up with some three gateway aggression. He just starts the mothership core now, but by the time that an oracle is actually out and across the map, I think he would have enough energy for a photon over. Ну что, Снэк он рабочий с осом сейчас. Посмотрите, Parting, аля... Это примерно как против Тирана бил сейчас. Mother Core, Nexus, соответственно. СОС запиливает сейчас Старгейт очень-очень ранний. Так, здесь пробочка рядом проезжает. Сталкер друг другом перестреливаются. Так, ну что, Parting очень сильно напрягал сейчас. Пилоном пытался СОСа подблочить. Пробка у СОСа на карте есть. Добавляется 2 гейта плюс таргейт. Оракул уже двигается вперед. И пилоны по верхнему краю карты пошли со стороны СОСа. То бишь сейчас он будет действовать явно агрессивно. И Mother Core отвлек сейчас очень сильно СОС. Mother Core летит разведывать, соточка энергии скоро будет, но база-то уже 2 сейчас, и оверчаш только на одну сможет выставить, естественно, Parting. Оракул врывается, сотка энергии накопилась, нужно улетать, конечно же, все, оракул вышел из рейнджа, естественно, из рейнджа оверчажа, и живет, 4 пробки подрезов, улетает СОС, сейчас пойдет варп. Уже пошел варп, я вру. Оверчажа нет, пробка живая. Ближе еще пилон и СОС ставят. Ну почему все равно далеко, как-то у Партинга Иммортал делается. Успеет ли он его спасти, я не знаю. Но сейчас будет врыв, и, по-моему, СОС будет громить сейчас просто. Пилончик еще ближе сейчас будет заказан. Второй оракул готов. Но против Иммортала, конечно же, тяжело будет биться. Оракул на мейн один залетает, второй тоже здесь рядом находится. Иммортал готов, и у Parting, смотрите, у Parting все отлично в данный момент складывается. Оракулы врываются, есть тут здесь только сентри. Иммортала оракулы пытаются забрать, ну пока пробуй забери этого Иммортала еще. Забрать не получилось. Второй Иммортал выходит, все, продавить СОСу не получится. Нужно отступать, но он пытается продолжать давить. Зилки есть, Оракул на мейн пытается разводить здесь. Абсолютно уверен, продавить не получится уже. Это для СОСа очень плохо, потому что если сейчас он не продавит, то будет ГГшка. Ну, кстати, с филдами может быть как-то получится. Если сейчас получится филдом Иммортала отжать, зилков-то очень много, и у Parting нечем сейчас зилков контрить, но он великолепные филды ставит, не пропуская зилков. Оракул на мейне отгоняется, энергии мало. Похоже на 1-0 в пользу Parting. Nexus СОСу уже строить бессмысленно практически. Здесь контрфилды от Parting хорошие, но СОС одного Иммортала забрал, отступил наверх, но готов уже третий и четвертый строиться сейчас по... порядковому номеру продакшена, я имею в виду, так-то на карте их 2, сейчас, погодите, или, а нет, один, вру, ошибаюсь, я думал, что уже вышел, нет, значит, не вышел, теперь у 2 Иммортала стало, еще один Оракул СОС строит, копит ресурсы, на мейне Оракул нарезает пробок,
4, 5 пробок подрезал, по рабочим не дает партингу вырваться вперед. Сейчас еще один оракул прилетит. Нексус заказан, пытается нагнать за счет Хараса оракулами плюс выхода в Нексус. Но данного Хараса абсолютно недостаточно. Нужно гораздо сильнее нахарасить, чтобы было преимущество. Здесь Уверчаш поспешил выставить партинг. И оракул второй прилетает. Смотрите, здесь всего два сталкера на мейне. Проблемы у партинга. Сос развалил еще тут 4 рабочих, по-моему, 5 рабочих развалил. Хорош, хорош. Вот это уже правильный харас. Но по рабочим всего 2 разницы сейчас. И, собственно говоря, не сильно Сос тут. Точнее, он вообще не впереди. Но Нексус уже почти готов. Сейчас он рабочих переведет. И экономика, думаю, что приблизительно будет равной. Но боевого лимита у партинга на десятку больше. И ведь это тоже очень важно. Два оракула летают. Если их пропустить как-то, ну, криво позицию занять, они просто унизят всю экономику. Здесь минус 3 сталкера. Сос, что ты делаешь? Загулял, 3 сталкера потерял. Нужно домой уходить. Еще не катастрофа пока, но приятного мало. Тут двадцаточка почти в лимит разница. Оракулы летают, оракулы живы. Будет ли Сос на развороте драться? Нет, не будет. Заказан Робу Б, выход в колоссы будет со стороны Соса. Ну, может быть, это и в кате. У экономики 35-36, почти что одинаковое. Три сталкера обороняются сейчас от партинга. Но оракулы прилетают, 2 пробочки минус делают. По рабам ситуация даже уже на 1 пробку впереди Сос. Parting did drop a forge, but he doesn't have a robo bay yet, so I'm starting to have the idea that Parting maybe wants to go for a big two-base attack, even though he's sending out the probe right now, which gives him the idea that he wants to go for three-base. Прошу прощения, ребят. I mean, I like this, don't get me wrong, but I'm just surprised that he doesn't have a robo bay yet. It's a bit risky tech-wise, he doesn't have too many options. Два оракула сталкера тут поймали. Очень хорошую работу проделывает Сос Оракул, очень хорошую. Уже по лимиту сравнялся, практически партинг, понимая свое преимущество по боевому лимиту, то, что в лоб не может оппонент драться, ставит третий Nexus и делает блин, кстати говоря, и Robo Bay пошел. Но по колоссам Сос серьезно впереди. He could go up to 3 bases, but he doesn't have to. If I was as West right now, just Chrono would start 4 Colossus, make charge and, you know, count profit. Go ham, for sure. Третий Nexus. Ждем, когда Сос запилит. I think he's going to try to snipe that Nexus. Now, this is not an army that has a ridiculously high damage output. Of course, if 7 Zealots are wrapped around it... Так, оракулами пытается Сос захарасить. Не теряет их, выманивает оверчажа очень четко. Попытка врыва на третий идет. Партинг здесь рядом находится. Так, блинк есть у партинга. Телепортик домой. Ой-ой-ой, какой провал со стороны Соса. Минус вся армия. Мазеркор потерял. Партинг просто красавчик. Ну вот, пожалуйста, одна ошибка, потерянная игра. Зелки с энтри не уходят. Я думаю, что Сосу здесь ничего не сделать уже. И колосс тоже не поможет. И колосс, успеет ли он уйти вообще? Успевает уйти. 83-122. Просто жесть. Просто наказывает партинг. Ну что, заходит партинг. Колосс один падает, второй пока жив. Зелки сталкеров, конечно, разваливают, но сейчас придут иммортлы. И просто нет у Соса. Ну вот, как он хотел против такого гигантского количества юнитов взять и Нексус, чисто за счет филдов хотел Сос вытащить. Не прокатило, 1-0 партинг. Третий Нексус падает, у партинга третий, наоборот, работает по всем направлениям преимущества. Try to snipe that Nexus. It was very risky, and he had decent vision with his oracles and stuff. So I'm surprised he made that mistake. Charge доделался. Ну тут хоть я не знаю.
Yeah, he's really took it to him in this map, and some of these zealots actually managed to come out and catch the stalker. Если даже зилки сейчас же сплэшем будут бить, это уже ситуация не изменит. Наш пилончик партинг еще сосуски на халяву. The one thing that Azuez really had going for himself is that he had much quicker access to Colossus. You know, he could have had three Colossus when his opponent had one. And Immortals are great, but they're only great if you actually have Colossus. Ну и у партинга у самого колосса уже строится, две штуки есть. It's going to be very, very hard for Azuez to find something in this game that he can work with. I don't really know. I think he's going to go for a big two-base push, you know, charge Archon Colossus, but I think Partin just killed way too many units without really losing anything. Колоссус сос на ровном месте теряет. Ну, такие ошибки не дадут победить. Ну, вот на Колосса, правда, сталкеров до хрена разменял. Сос делает выход в попытке пропушить. Я думаю, что пропушить навряд ли получится ему. С Архончиком даже. Еще одного Колосса партинг словил. Да что ж такое-то за чушь делает сос? Пора уже эту игру заканчивать. Пока выходил, просто натерял колоссов. Но вижу, что партинг очень сильно натренился. Легкой прогулки для соса точно не будет. 100%. Очень тяжелая игра. Для него. Of course, he has that defensive position, that extra economy to reinforce. It's gonna be a hell of a time here for SOS as the zealots get time warp to army. Ну что, зелки прыгают. Сос пишет ГГ, видя, что партинга намного больше. Это ж к этому шло уже давно. Понятное дело, что так и было бы. That is so difficult to hold if your name is Parting. Like, you're gonna have to be so careful with your photon overcharges. He did use one, so he didn't have one in natural, but he did so much with so little. And I think this is a key moment. I really think he should go for the sentries here. Oracles kill sentries in no time. Странная идея была со стороны Соса вот сейчас. Пытаться Оракулом убить Иммортала. Если бы юниты туда проникли бы за филды какие-то, зелки, и помогали Оракулу, там может быть да, но чисто они не могли сбить, почему? Потому что дэмэджи по полям наносятся Иммортлам. Кстати, я не знаю, это магический дэмэдж, действует ли поля на атаку Оракулу, да думаю, что да. И под Гвардиан Шилдом 8 дэмэджа они всего наносят, должны наносить, если действуют поля. Короче говоря, тяжело пробить очень. Вот ошибка основная. Если бы здесь Сос телепортнулся назад, я думаю, ситуация совершенно другая была, потому что на потере Мазеркора он потерял всю армию. Тут уже можно через оклик было в пол пустить зелков в центре, может быть одного хоть сталкера бы они подрезали, но думаю, что партинг бы законтролил. Сос же просто на муве отступает и теряет все абсолютно. Так, голосовал, куда дать? А, ну давайте. Doing damage to an immortal but not killing it, you can't really afford to make mistakes like that in PvP. Somehow, some way, he still put himself in a good position. Голосуйте, ребят. Ох, прошу прощения. Блин, тяжко, тяжко. Но осталось совсем чуть-чуть. На финишной прямой, мы, я думаю, что даже до 10 не будет все идти. Наверное, еще часиков до 7 и 8. On top though, is Parting going to secure a 2-0 lead, or is SOS going to bring us back to parity? I definitely think it's a map where Parting has a lot more experience on than SOS. This is not a map that's extremely popular in Korea, and Parting has traveled a little more, but you know, SOS did make it out to... Говорят, что карта не популярная в Корее, типа Parting лучше играет на ней, потому что он много вне Кореи играл. Не знаю, откуда такие выводы, не думаю, что вариант так, но... Сейчас все увидим. Если Сос 0-2 начнет проигрывать, то это будет, конечно, полный провал. Oh,
already a bit of a switch up. SOS throws down that slightly quicker gateway. Roddy, your Protoss. I always point this out because I always find it interesting. Does it really matter? Slightly quicker gateway? Yeah, he went for like 11 supply. I mean, it's ahead by a couple seconds. Yeah, 11 does change a little bit. Like 11 instead of 12 or 13 means that you drop the gateway before you spend the first chrono boost on your Nexus. So that means that you have slightly quicker access to Stalker, slightly quicker access to a Cybercore, which maybe could set you up for a strong, either a quicker Stargate or a strong 3 gateway pressure, which is something that SOS loves a lot. In some of his most recent and very prestigious PvPs that he played in Pro League, he went for a 3 gate where he set himself up kind of defensively, which is very strange because normally when you 3 gate you want to attack immediately. And then he actually just attacked a little bit later when his opponents didn't expect it anymore. This is going to be very different for SOS, however. I think he's going to proxy a Stargate, because this probe, you know, normally you don't go... Три часика это не так много, но это оптимистичный прогноз, что за три часика все кончится. Сус решил сейчас зачистить оппонента, прокси Stargate будет. Готов ли партинг к нему будет? Хороший вопрос, но... Разведка есть. Значит, наверное, бой готов. Кибернетка с гейтом сныканы прямо максимально далеко на мэне. Старгейт максимально ранний. По пробкам СОС встает, естественно. Но, возможно, получится контратаковать. Трэп 11 поддержал ваш канал на сумму 505 рублей ровно. Спасибо за столь долгий и поздний стрим. Спасибо тебе, Трэп 11, я говорю. Что ответственно, большое спасибо, ребят. So then they both might make Phoenixes? I mean, Parting is definitely going to make Phoenixes. He's not going to make an Oracle, at least. Yeah. I would find it very, very, very strange if he makes an Oracle. But I think if SOS uses... Очень приятно. Пустит сталкеров сейчас Parting. Which then would be very good for SOS. А Оракул где? Скоро будет готов, но... еще и пуш трех гейтов. То есть тут чиз полнейший, СОС вообще пушить будет. Сверхагрессивно играет. Оракул готов. Навряд ли Оракул что-то сделает прямо, потому что там уже два стал... Или там есть сталкера вообще? Здесь Старгейт у Партинга. А где сталкер? Сталкер ушел гулять, и один Оракул сейчас просто нарежет. Ёма, с интрю можно фокуснуть. Но СОС решил, что пробок лучше убивать. Оракул улетает, а смысл-ка Старгейт делается. Но можно сныкать его. 6 пробок минус в итоге. Очень даже неплохо. Неплохое начало. Так, три гейта открывается. То есть это не просто получается пуш, это пуш с переходом в... С переходом в блинк. И, что самое интересное, Партинг полетел фениксом вперед, а второй феникс... Второй феникс Оракула пропускает, тут он врыв на мэп, смотрите... Оракул еще две пробки заберет. Все, ну куда ты? Все, минус Оракул. Но две пробки еще забрать тоже хорошо. 19-25 по рабочим, как вы видите. Блинк заказан. Феникс СОС прогоняет. По рабам 6 на такой стадии преимущества. Это хорошее преимущество. Очень. Нужно реализовывать. Как СОС его будет реализовывать? Агрессией. Нексусом вторым. Я думаю, что нужно спокойно добавлять Нексус, при этом напрягая оппонента. Нужен Мазеркор, Мазеркор добавляется. Да, Исос тут спускается вниз, но Нексус заказать не получилось. Тут два Феникса мешают. У Партинга робо. Сос тоже робо ставит сейчас. Он боится дарков, естественно. Еще раз, Трэп 11. Спасибо еще раз, ребят, всем спасибо за поддержку. Конечно же, на такой турнир стримить, стримлю я до конца. I cannot win the game over here, or is this a robot that says I'm so far ahead, I just want to make sure I don't lose two DTs, even though that is extremely unlikely right now. Yeah, that's a pretty interesting question. The first force field gets dropped trying to stop any type of push. What does he do? Does he
Ну что, боится чего-то там очень сильно партинг. Филд на рампу пошел. Еще одну пробку подрезает фениксами своими. По рабам практически сравнялись. Да и лимит одинаковый почти. Сос хочет зайти через камни на блинке. Блинк у него есть. Еще одну пробку. Сколько пробок Сос вообще везде на карте тут водит. Блин, жесть какая-то. Партинга камни пробиты на мейн, кстати говоря. Нужно аккуратнее быть. Видит партинг, что сталкера рядом находится. Так, Сос заходит, видит, где партинг стоит. Неужели с одной базы какая агрессия будет до конца? Но я не вижу, между прочим, сейчас Мазеркора. Без Мазеркора можно, ну вот если бы Сосу сейчас получилось зайти наверх, можно попытаться зафокусить просто этих имморталов. Я сомневаюсь, что получится, конечно, сделать. Если Сос будет сейчас агрессивничать, он может просто развалиться. Это очень большой риск. Но Нексус заказан. Нексус заказан. Здесь три имморталы уже. Ой, три имморталы, это серьезно. Пробивает камни партинг. Ну, здесь филдом на вниз, конечно, Сос держит ее партинга, но он выйдет просто на Нексус на 12. И отставания сильного не будет, я так думаю. Хотя разница уже в три пробки есть, и ну, supply, army supply, что называется, боевой лимит у партинга, зато больше. Фениксы тут на халяву три пробки подрезают, вот тебе все преимущество по рабам растаяло на ровном месте. И интереснейшее решение сейчас со стороны партинга, это робо-бэй какой-то, однобазовый. Здесь попытка фокуснуть две сентри, одну фокуснул, вторая чудом выжила. Зря партинг не вырубает гвардия, но он очень сильно помогает в таких ситуациях для живучей сентри. Все, вторую сентрю забирает Сос. Контроль просто великолепный. Так, здесь Мазеркор на мэне пытается подрезать партинг. И, возможно, даже подрежет. Но Феникса на этом потеряет. Неужели? Да, подрезал Мазеркор. Обязательно нужно восстанавливать сейчас. Обязательно. Так, здесь нужно уйти. Один сталкер, бедняга, не смог переблинкнуться за рампу. Здесь отличные филды от Соса сейчас пошли. Агрессивный блинк наверх, минус Immortal моментально. Просто красота. Сейчас со стороны процесса Соса. Партинг возвращает своих юнитов на мейн. Сентрю Сос законтролил. Минус два сталкера. Как разводит. Аки царь просто. Ну что же, Сос демонстрирует, что партинг... Ну, это ГГ, посмотрите. А нет, не стал Сос ломиться. Кстати, с двух сторон можно было сейчас. Гвардиана нету, просто блинк с двух сторон. И минус Immortal, например. Партинг делает выход на Колоссе и Immortal. Призму пытается подрезать. Подрезать не получилось. Нужно отступать сейчас. Минус сталкер. Или не минус. Минус все-таки сталкер. Призму можно подрезать. Четыре сталкера на мэне. Минусуют сейчас добычу всю. Партингу, то есть прироста не будет, это 100% 1-1, без прироста здесь не продавить, там еще до варпа один сейчас будет со стороны Соса, и он уже убьет все. Минус призма, минус пробка, да и пилона здесь тоже не будет, так что до варпа, а нет, призма живая, 22 пробки погибли, можно сталкеров вернуть домой, этих четырех. А, блинк вниз со стороны Соса. Минус Колосс, минус Immortal. Оверчарж здесь тоже стоит. ГГ пишет партинг. Ну как Сос в предыдущей первой игре он сделал. Последний выход надежды. И ни хрена из него не вышло из этого выхода. Perhaps he was maybe even mind-gaming himself a little bit, thinking, okay, if you're chroming Warp Gate and the Gateway, maybe your second pylon is just somewhere I haven't checked. Yeah, maybe he expected a 3-gate, but then again, he still made his Stargate. I guess when you open up with an Oracle, that's not bad against 3-gate, because sometimes they skip the Mothership Core, so all you have to do is defend at home, and then the Oracle will do a lot of damage on the other side of the map. But very unfortunate for Parting, probably realizing that he missed an opportunity over there in game number two on Moonlight Madness. But I must say, the last few minutes in this game, that was pure joy to watch. And SOS was putting up a clinic of how to be effective with Blink Stalkers. Yeah, he really bullied Parting there, and despite the fact that Parting was able to get such a big army, just those Stalkers in the back, like,
he pounced on every opportunity he had. If you can reinforce a push like that, it gets scary once more and more stalkers get added into that Colossus mix. And I love that one blink on the high ground. As soon as he realized that two Immortals and a bunch of stalkers chases four stalkers all the way to the left side over here, look at it. It's a magnet. Like, it's just like, oh, your stalkers are over here? Cool. Well, that means that you don't really have a whole lot anymore near your main. And the Observer can see up this ramp too, so he knows, like, oh, that Immortal's all alone. He he grabs that, he comes down, uses the second force field on the ramp so that nothing else can run, and then he just blinks. Ну что же, повторы здесь идут. His army control was perfect. Yep, and at the same time, the stalkers from the north side already coming. Третья игра у нас на горизонте. Over those rocks again to get those stalkers back there. Yeah. Like, party, like, how do you even do that? How many eyes do you have? How many mice do you play with? Pretty hardcore stuff. Next map we'll be playing on is Coda. This PvP, it's tied one apiece. Great series so far. Make sure you're all talking about it. Ну что, следующая карта Coda. It's already looking like the slugfest we were thinking. Если сейчас Сос выиграет, я думаю, вполне вероятно будет 3-1. Хотя чувствую, что равных соперников игры идут. As we are getting ready to hop into game number 3 that is going to be played on Coda between these two world-class Protoss players and previous world champions. That's right, in the bottom right position we have Yoi Flash Wolves Protoss. Поехали. Died one apiece. Of course, did make it to a GSL final this year. It's a while ago, it was season 1, so people almost forget about it, but came very close to winning it all. Crazy finals against Life back then. And his opponent in the Northwest. We have Jhin'Air Greenwing's SOS, known by his fans as $$. Yeah, I love the interview as well that we showed before the Серьезен Сус. Серьезен и Партинг. Ну, навряд ли здесь какие-то ранние Нексусы будут на этой карте. 11-й гейт от Партинга. Очень ранний это гейт. То есть это либо прокси какой-то чиз. Ранний Старгейт может быть. Либо ранний Твайлайт. Либо ранний подпуш какой-то. Титан же делал 11-й гейт в свое время в Вол, когда играл по дефолту, не чизя никак. То есть он таким образом контрил любые ранние прокси-гейты, какие-то подпуши. Потому что если он, ну, он шел на разведку, увидел, если что-то там мутит оппонент, он просто-напросто сам же выходил в варп, он получался очень ранний, там, ну или в юнитов. Либо же, если оппонент не шел в чиз, он просто бустил рабочих всеми бустами, а оппонент, думая, что там будет чиз, да и в любом случае, увидя такой гейт, ты будешь перестраховываться, стараться. В итоге получалось и экономическое преимущество, очень грамотно там все было продумано. No Shank. Игру Life ты имеешь в виду? Они уже выложены и на ГГ-плеере, и на Ютубе тоже вроде как обработались, так что все они уже должны работать. Phase where we're putting pressure on with Warthrust. Oh no! It's trapped. No, it wants stuck. To jump. Don't jump. Don't do it. Оп, ребят, что за хрень? Это запустил случайно стрим. Ну что, тут Сос случайно пробку свою пилоном заблочил, вынужден был отменить заново заказать. Строится Мазеркор. У Партинга Твайлайт и бустится варп сейчас. SOS didn't scout either. He did start a Zellal that he then cancelled. So that's kind of like, you know, half-half. I don't want to scout, but at least I have a Zellal on the way in case... Ну что, Сос тоже Твайлайт запиливает. Вопрос в том, дарки ли это или блинк со стороны Партинга. Бьются сталкеры друг с другом. Ну, Партинг раньше стрельнул, поэтому побеждит. Естественно, да, именно это здание Партинг сейчас и ставит. При этом всем делая три гейта, то есть это будет подпуш ранний за счет раннего варпа, плюс выход дарков. Сос добавляет гейтов. Ну вот сначала, конечно же, блинк будет заказан. Как рядом Сос проехал? Пробку заметил оппонента. Блин, поймет Сос, что происходит или нет? Я не уверен, но по вот тому билду, что делает сейчас Сос, у него должно робу быть заказано. Причем оно должно заказано быть очень скоро. Вот если он его
сейчас в течение секунд 20 хотя бы закажет, есть шанс отбиться, потому что Dark Shrine долго строится, но он уже почти готов, правда. Да, робо пошло, но поздновато пошло. Пилон у партинга прямо здесь, то есть мало того, что под куш идет, так еще и робо позднее. Так, здесь великолепный контроль со стороны Соса. Оверчаш выставлен, сталкеров отгоняет он. Dark Shrine готов, и прямо сюда Dark of War пойдет. Я думаю, что Сос не выдержит этого прессинга оппонента его. Илончик сейчас тем более упадет, будет саплай блок. Два Дарка заходят, Сос прессует сталкеров, но, так, сталкера прессует партинг. Хорош, Сос, смотрите. Но робо сейчас минус будет, нужен варп сейчас обязательный, сентрей. Что Сос и делает? ГГ пишет Сос. А чё толку-то от сентрей, обсервер не заказан? Это провал. 2-1 партинг. Но это ПВП, это быстрые игры. Пока мои прогнозы не сбываются, но... В принципе, понятно, что игра примерно равных соперников идет. Ну все, если Сос сейчас не собирается, это 3-1. Ну и партинг лично меня удивит тогда. This is too easy. Why is this guy fighting? Like I have more star. Oh wait a minute. I have more stars than him. That's not good. And that's when you know that it's just too late. And I love this. Like in the corner of the screen, the probes all tried to hold position and catch one of the DTs, but you know they weren't able to. And in case you guys didn't know, two DTs attacking a robo. Even if you start an observer, it will not finish. You need those. Ну странно сейчас Сос две сентри ворпанул. Филды неплохие, но на обсервера энергии, точнее. Просто не было газа на пса. As it's going to be played on Cactus Valley, a very big game for SOS. Stop mentioning it in the pre-game show and analysis that the boys did at the couch. Last year, SOS did not make it to BlizzCon. He had opportunities to make it to BlizzCon, but he decided to let it slide. He regretted it. He really wanted to be back. He's here right now, but now he's one map away from being eliminated. And I think it would be a surprise, man. SOS has been, you know, one of the best Protoss players in the world over the last few months. Absolutely top three for sure. And about Parting, we can't say the same. He just hasn't participated in the same amount of tournaments. And it's time to find out, though, if Parting can still take it. Ну что, начинается четвертая игра. Партинг или Сос? Вопрос. Здесь стоит матчпоинт у партинга. Сосу нужно сейчас сравнивать счет, чтобы попытаться в решающей битве затащить. Пока только один матч закончился со счетом 3-2, это... Прошу прощения, предыдущий Пулт против Рейна. Пулт удивил своей игрой и мог вообще выиграть. But he's been in these high-stakes situations. He knows what it's like to play when everything is on the line. And he's certainly a player that wouldn't surprise anybody if he was able to win the next tournament. Yeah, and PvP is such a crazy matchup where it can really drive you crazy right now. There's so many builds that you always have to worry about, especially when you go up against a world-class opponent. You know they'll do whatever they can to sell you fake information. Because PvP is all about information. And Parting just did such a phenomenal job in giving SOS the idea that they have to worry about the build that he actually didn't have to worry about, and he did a really good job in hiding his build. Of course, there was a probe in the main base of Parting, but you're not looking at the main base of Parting when there are four stalkers running up your ramp. You know, you're not looking at your scouting probe. You're looking at, can I defend over here? You know, make sure that I don't die. Make sure I don't make a micro mistake, because every stalker matters when it's stalker versus stalker. Obviously, they matter a little bit less when you have two Dark Templars,
And your opponent doesn't have detection. Yeah, a very fast scout here for Parting as he moves. Ну что, Партинг находит оппонента своего сразу же. Что же СОС? СОС вообще в разведку пока не идет. Сто по лимиту немножечко больше. Ну, естественно, я устал и... Все, 12 часов через 5 минут стрима будет. Тяжеловато комментировать, но не волнуйтесь. Все будет нормально. Никуда я не денусь. Сказано до конца, значит до конца. Старгейт у Партинга прошел. Почему принимает такое решение, не знаю. Но СОС играет в Nexus. Очень опасно. Оракул может зарешать. Оракул в предыдущей игре. Нет, точнее, предыдущий-то выиграл Партинг. А вот во второй игре как раз с оракулами-то там и устроил беспредел. Или нет, это в первой игру. Нет, это в первой игру было, когда СОС ошибок ряд допустил, потом кофейку уже пил. Нет, сейчас уже тошнотворно будет его еще пить. Смерть без причин, это к 9 утра, 8, я надеюсь уже спать можно будет пойти в это время. Ну, кстати, Партинг, посмотрите, не Оракула строит, мне кажется, ошибка Фениксов. Там-то, ой, СОС еще халявит, Блинк еще такой ранний, без робота. Повер чарж есть, гейт добавляет. Дарфин, все в порядке. До рекорда еще 4 часа стримить. Не думаю, что 4 часа еще пойдет этот турнир. Всякое, конечно, возможно. И эта партия не закончена. Еще 2 бо-3 впереди, где 2 ТВЗ, между прочим. А ТВЗ сейчас, особенно типа Мару Рок, когда тиммейты играют, то есть, зная друг друга билды, там могут долгие игры быть, тем более сейчас там мех, это может быть реально долго. Мару Бью, правда, любит. Ну, посмотрим. Не хочу вперед забегать. Давайте эту пару досмотрим еще. Не развести на оверчаш никак СОСа Партингу. Nexus также заказывает. СОС Nexus достроил. По рабочим на 3 впереди. Нужно Блинк бустить вообще по максимуму, чтобы Фениксы вообще никого не убили. Из рабочих особо не захарасили. Примерно равно по голосовалке разделились зрители. Партинг 54, СОС 46. Никто не за Партинга больше людей. Нет, это тоже ничего не значит. 30-27 по рабам. Вот Фениксы неожиданно тут налетают, посмотрите. Под Блинк пошел. СОС забирает зелененького Феникса. Если на мейн врыв идет, то оверчаш не выставляет. По рабочим Партинга больше на 4 штуки. Вот на ровном месте такое преимущество получил. И СОС не контратакует, что самое странное. Или контратакуют? Нет, контратакуют, кстати говоря. Но это не будет неожиданно. Хотя Иммортала нету пока что. Так, сталкеры доварливаются. На Блинке нужно идти вперед. СОС, почему же ты не выводишь? Лимита боевого... О, здесь два Иммортала, третий строится. Если СОС сейчас неудачно ворвется, это будет ГГ. Да ему вообще здесь врываться не стоит, я уже вижу это. Обсервер полетает, разве что на мейн как-то прийти расхарасить. Три Immortals с Гвардианом это непродавливаемый вариант просто сейчас. Ну вот сейчас СОС пытался забрать на Блинке сталкера, в итоге сам потерял, оппоненту не забрал, это говорит о том, что Партинг очень эффективно обороняется. Есть два сталкера, встречают Фениксов. Одного подрезают, все. Так вот было бы 2-3 пробки убиты за счет энергии
А один Феникс уже ничего убить не может, он просто поднимать может пробок и все. Приходит СОС, не рискует рабочих забирать. Уходит. С тремя имморталами шутки плохи, но Партинг расторопен. И посмотрите сверху, какой филд минус стал. Красавчик. 76-68 по рабам. По лимиту, простите. Боевому впереди Партинг. По рабам тоже впереди на 2-4 рабочих. Ну, преимущество СОСа разве что сейчас в том, что у него роба запилена. Так, агрессивный Блинк СОС по 4 Иммортала с Гвардианом. Но даже так, 4 Иммортала с Гвардианом были разобраны, получается. Партинг боится, отступает. Ну, опасно это. Мув был, конечно. Что с одной, что с другой стороны, СОС плюс выводит этот мув. This is pretty much what you hope for as well, because at a certain point you do want to do something with all your Blink Stalkers. He goes for a Stalker there. I kind of thought that he maybe could have gone for another Immortal. Ну что, Сталкера подрезал, СОС отступает. Колосс уже у Парсинга. СОС только-только робобей строит. Призму нужно как-то время протянуть. Пока катастрофического отставания, либо сверх какого-то серьезного преимущества у Партинга нет, хотя это одно и то же. Если один встает, другой опережает, то это относительно друг друга происходит, естественно. I think it's actually that even though they're working with different units and different unit strengths, unit compositions. Куда-то вниз Партинг пробкой поехал. На 6 часов сейчас. Уж не проксили это нету, скорее какое-то другое здание, наверное. Ну и СОС заказывает плюс 2, у Партинг, правда, Партинг не сильно отстает, у него плюс 1 почти готово. И Твайлайт заказан. Третий Нексус никто не занимает пока что. Вот нет, тут Партинг. Только сказал, я и Партинг сразу занял. СОС пока Нексус не занимает. Проходит СОС. Попытка фокуснуть пилон. Так, ну что, призма прилетает, сталкер забрать не получается. Двух на ровном месте сейчас СОС отдал. Может быть, на мейн ворваться. Не знаю, что-то на мейн не получается ворваться. СОС собирается делать пуш на чаже. Плюс 2 и колоссах с рейнджом, то есть под третий Нексус, соответственно, прийти. Оппонента наказать за это. Ну, я думаю, что это... В данном случае решение правильное, потому что отставание присутствует определенного. Спасибо современной. Главное, чтобы было интересно. Пусть играют, как играют, но ТЛЗ на 50 минут не надо, да? Смехом. Когда все стоит. Зелки тут попытка прохарасить на зелках. Призму не теряет, улетает. Больше СОСа сейчас становится. 122 на 109 было. Ну, сейчас довар под Партинга и лимиты подравнялись. Боевого лимита больше. Чарж почти там и там готов. У Партинга, правда, еще архивы темпларов, в отличие от СОСа, будут сейчас очень скоро готовы. Ну и нужно... А нет, у СОСа есть архивы темпларов. Архоны будут тоже сейчас. Нужно правильное направление для врыва. Будет, если СОС тянуть, то, конечно же, развалится в перспективе. Вот сейчас архончики сливаются. Нужно лететь с призмой вперед. Попытка рабочих забрать. 4 сталкера минус СОС сейчас делает Партингу. Неплохой, неплохой мув, что называется. Но колоссов меньше. 2 в 3. Обсервера теряет Партинг сейчас. СОС приходит. Ой, 4 колосса. 2 колосса сейчас. Не в пользу СОСа. Идет он вперед. Партинг великолепно позицию занимает сейчас. 5 колоссов уже. Так, и Нексус-то тут на вот этой карте попробуй забери в такой ситуации. СОС хочет забрать Нексус и свалить, судя по всему. Колосс как-то тупо на муве сливается. СОС, что ж ты делаешь? Ну как ты так колосса-то сливаешь? Ну ё-моё.
И третий Nexus не забрал. Полный провал, я называю это. Обычно так оно и есть. Зелки приходят, СОС на развороте бой принимает, но по колоссам-то провал полный. Правда, по другому лимиту боевому все лучше. Зелки прыгают вперед. Зелки очень важную роль сейчас играют. С другой стороны зелки приходят. Агрессивный блин вкорет. Первый колосс падает. Иммортлы падают. СОС давит. Лимита больше, чем партинга. Сталкеры великолепно сейчас просто колоссов забирают. СОС разбирает сейчас оппонента своего. И Nexus, судя по всему, тоже сбреет. Третий. Похоже на 2-2. Счет сейчас, если так, блин, какие напряженные игры. Просто жесть какая-то. Все СОС здесь забирает, но еще не конец. Еще не конец. Боевого лимит близко, все десяточка разница. Но СОС давар поделает. Хорошие. Три Архона сейчас будут готовы. Чисто за счет позиции и грамотных даварпов СОС сейчас чудом каким-то затащил. Плюс сталкеры очень важно фокусили, отвлекая сплэш колоссов. Вот сейчас, правда, сталкеры должны были ворваться. И СОС сейчас вообще развалился, как-то кривейшим образом подрался. Взял, отдал все преимущество. Если Партин сейчас отобьется, еще все шансы у него на победу. Призма собирается куда-то дропаться. СОС, беспокоясь, отходит назад. Ну, не знаю. Надо было додавливать. Сейчас Партинг видит Nexus. Партинг может контратаковать сейчас просто оппонента своего. Хотя лимита боевого все равно больше. А где призма летает? Должна была быть рядом с мейном, но пока я вообще ее не вижу на карте. А нет, вон на мейне она вроде летает или нет. Вот она летает, сейчас может призму СОС потерять. Ну что ж такое-то? Хорошо, что у Партинга нет блинка. Зелки дропаются, сталкеры пытаются призму подфокусить. И они ее зафокусили. Полный провал очередной. Что-то СОС тут... Ну ошибки какие-то в такой игре, такие ошибки, ну нельзя, нельзя. Но видно, что нервы, видно, что тяжело здесь переиграть. Абсолютно равные игроки в PvP столкнулись. А это всегда, всегда такие игры. И ошибки тоже место имеют. Так, хорошо, тут зелки партинга врываются. Минусуют 4 пробки уже и пятую заберут с двумя-то атаками. 6 пробок на ровном месте, и партинга больше рабочих становится. Единственное, что-то СОС тут гуляет по центру. Токсил нагу контролит, пока я внимание обратил. Вроде как СОС сам и контролит. Ну что, боевой одинаковый практически. Чуточек СОС впереди сейчас. Гуляет. Третья атака ни у кого не заказана. Партинг, конечно же, готов. СОС делает телепортик домой. Здесь зелки опять ворвались. Нужно пилон идти убить уже наконец. Здесь тоже один зелок Паша пришел. По 5 колоссов, 7-6 архончики, иммортлов ни у кого нету, зелков тоже в один разница, абсолютно практически одинаковые, хотя лимита боевого больше, соса на пятнашку где-то, то есть все-таки не одинаково. Плюс 3 заказывает партинг, сос что-то медлит с плюс 3, странно, хотя игра затягивается, стабилизируется, и очевидно, что на такой стадии решение это атака. Ну, то есть грейды, они нужны, они просто необходимы. Mm-hmm.
the Immortals are like the halfway. Yeah, and the Zealots just try to buy you 2 seconds so that you can shoot one more time than the other guy. And the Colossus are in the 169-146 пытается СОС тут призму парсингу помнить, не получается. 129-101 по лимиту. Keep in mind, SOS does have Blink, so if he responds quickly enough, he can take advantage of that position. Armies are still dancing, you know, gotta be careful. Colossi step forward! Time warps. Can go down. Be still, my beating heart. I mean, Pardon has, Pardon is pretty damn Archon heavy as well. As the rest is on 9 Archons now. 4 Zealots being dropped out via Stonks. We're a little bit out of position. It's a big warp. Oh, he focuses the Warp Prism with the cannons. Жесточайший варп сейчас был от Партинга. Но СОС великолепно просто фотонками взял призму, зафокусил. Собирается атаковать, судя по всему, с двух направлений. Но тут точно нужно только с двух заходить. И посмотрите, сколько архонов. 194-160 за счет фокуса призмы сейчас получает преимущество СОС. Собирается его реализовывать. Нужно идти вперед. Но напомню, что архоны, они просто разбираются в хлам все. Ну что, пошел СОС вперед. Нет, не пошел. Сейчас только пошел. Заходит с двух направлений. Так, чтобы архоны не слишком толпились, потому что бесполезно они, иначе юниты становятся. Два колосса Соса. Куда они стреляют? Посмотрите, ну за контроль ты их. Неужели ты за битвой не следишь? Даже при таком раскладе Сос пробревает здесь все нахрен. Это 2-2, и нам решающая игра нужна. Колоссы там просто жарят, газ стоят и жарят. The true spirit of Halloween. He did crawl out of his grave, Roddy. Yes, and I want to give a shout out as well in the end to that timing. Now, I don't want to say that he did that intentionally or that he was aware of it, but somehow, some way, that final fight starts 8 seconds before +3 is ready for parting. You know, so by the time that it by the time that it's ready, most of his important units have died. We can take a look at a couple of the key highlights of this game with the Windows 10 DVR. Да, я тоже скажу, но после как того, как кончится этот матч, надо умыться, да, там 2 ТВЗ у нас вот остается, да уже большая часть позади, все нормально. Колоссы подогревают газ, чтобы у Партинга бомбануло. Колосс и Господ. Вот провал был сейчас. Колосс на муве отдается, и Нексус выживает. It's incredible because he has a few more at that third base as well. Like, there's just so many Zealots. Yep, he did have one gateway more, but by the looks of this, it looks like he has 7 gateways more. Yeah, incredible. You definitely wouldn't have thought that he was the one on 2 bases in that fight. And then being able to come up here, it's got so close. And then Parting all of a sudden is like, no, actually, yeah. I'm not going to die. You can see his cannon at the top side is still shooting, giving him a lot of extra damage. Those 3 stalkers die. He catches the glimpse. Here comes the big... kill them all at the same time, and this is... And then still, these 2 colossi in the north. Like, if you... Один гейт, другой газ бьет. Вот, смотрите, стоят они. I mean, it was right before +3, like, +3 finishes up now. Well, great. All my units are pretty much dead or running away. I mean, he was up 30-40 army supply there. So, as West is getting a small lead from that late game economy that he had built for himself at a certain point, and also not investing in +3. Which means it will all come down to one final game on Bridgehead, a map that I don't think, you know, these guys are super comfortable on, especially not PvP. I think it's они сейчас именно в Америке. You know, no ramp in the back of your natural. This could be сейчас их 16, а будет 2 раза меньше, потому что все весь первый тур пройдет 1/8 сегодня. Couldn't describe it any better than a real slugfest, like the guys were saying on the couch. It's time to find out who goes on and who goes home. On the right side of Bridgehead, we have the blue Protoss player representing Yoi Flash Wolves. He's Parting. Мосты. Карта, кстати, интересная решающая карта. Здесь могут быть необычные игры с разменами, со всякими. Но посмотрим, что из этого выйдет. Believe, man, Parting
His opponent, of course, on the left side, the red Protoss from Jhin Air Green Wings, he's SOS. Wouldn't worry about Nate. Both these guys are депортируют в Корею обратно. They're both so good, right? I kind of want to see what the team is voting for right now. You know, hashtag SOS, if you think he's going to take it. Я думаю, в Корее им неплохо. You're still riding the hype train. You had all these people convinced at the start of the series, and Parting starts to win, and then everyone starts voting with me. You know what? Artosis probably changed his vote. He's trying to curse me, but the Nathanius blessing is too strong. I still believe. The Nathanius blessing. You copied that from me. Well, I mean, if you call it that, yeah, I'll take it. It used to be it was an 11 gate opening for SOS, and yep. Try a slightly quicker access to the Cyber 4. Could be very quick blink. Ну, естественно, Партинг волнуется. Кибернетку СОС пораньше немножечко ставит, чем оппонент. И полностью сейчас заблочил, обратите внимание, выход. Или нет? Нет, вроде не заблочил полностью. Идет прямо к Партингу, с разведкой встречается. Да, нет, полностью заблочил. Старгейт с мейна пошел. Ну, Старгейт с мейна, так Старгейт с мейна. Если бы здесь можно было запилить пилон, например, место было, можно триком бы попытаться было пробку протолкнуть. Or he's gonna have to stay there. Is he gonna do it? No. Is he actually gonna go off? I mean, if an Oracle flies straight from SOS's base to Partings, and Parting doesn't get a second. Ну что, Partings тоже Stargate заказывает, но. I do think it's an Oracle thing for SOS. No. Wow, it's Phoenix actually. How does he know? Но СОС Фениксов первых стоит. Посмотрите. Прикольно, прикольно. Yeah, I mean, I do think his probe saw it, but. Партинг летит разведывать Мазеркором и потеряет его, скорее всего, если долетит до конца. Хотя Феникс уже вперед попер. А нет, он просто стоит рядом. Мазеркор залетит сейчас на вторую базу, проверит Партинг, что ее нету. Залетит сейчас на мейн, сотки энергии, я понимаю, не будет. Но два Феникса быстро Мазеркор достаточно заберут. Вот он врывается. Нужно пробок отконтроливать. Отконтроливает тут хорошо пробок. Очень даже хорошо, я бы сказал. Еще пробок отконтроливает. Телепорт домой, минус 100 энергии, но Мазеркор живой, все в порядке. Видимо, СОС... Нет, Нексус пока не ставит. Партинг добавляет плюс 2 гейта еще. I am not sure how Parting is supposed to turn his round. Maybe he's going to go for a one base attack, actually. Three gateway aggression with Phoenixes against Phoenix that is going into the expand. Так, видит СОС то, что оппонент Фениксов запилил уже. Один дэмэджное мясо, но все улетает в итоге. Понимает, что Феникс и Фениксов идет битва. Какое решение СОС примет? Пока никакого не принимает. От Партинга пуш пошел, обратите внимание. СОС проверяет, нет ли где-то пилонов, видя, что три гита будет. Вот пилончик рядом стоит. Судя по всему, понял СОС, что агрессия идет. У него гиты поздние в итоге. Ну, по Фениксам у него преимущество серьезное. Так, три сталкера приходят. Начинает кибернеточку подрезать у нас товарищ Партинг. Пять сталкеров здесь есть. Зилка надо отогнать, Зилка отгонять, лучше не давать убить кибернетку. Мазеркор живой, но сейчас может погибнуть. Нельзя Мазеркор потерять! Чудо просто сейчас СОС чудом отконтролил Мазеркор. Все больше и больше сталкеров. Пошла атака уверча, что хоть выстави СОС. Ну что ж ты делаешь-то? Какая опасность? Три Феникса, Партинга вырывается, но СОСа больше Фениксов. СОС разваливает сейчас вроде как Партинга. Да, посмотрите, Фениксы, Фениксов убивают. Вот еще один прилетает. Три против одного. Конечно же, провал. Два полудохлых Фениксов СОСа, но они улетают. Поля отрегенят сейчас. Просто на соплях здесь отбивается. На десятку лимита больше. Как хладнокровно СОС сейчас действовал. Мазеркор вот этот полудохлый. Жесть просто какая-то. Сбривается пилон.
Parting brought his Phoenixes very late, by the way. So what do you do? I mean, both players are going to try to expand, and then SOS is just going to crush his skull in once he has enough forces. I mean, you're not going to give up. I think what you're hoping for right now for Parting is that your opponent overextends with Phoenixes. You can kill two of them because they were so... 4 Феникса СУС. 10 лимит плюс. Минус пробочка. And then 3 Phoenixes survived, which is so massive. Photonope charge goes down. He did see the Stargate there, and he saw it was being chrono-boosted, so as well as like... Ну и Parting пытается Фениксов количество восстановить свое. Не знаю, опасное, честно говоря, решение, так как Фениксы против Феникса — это очень чуткий такой момент. Если 5 в 3 дерутся, то... размен однокалиточный будет. Тут, скорее всего, даже учитывая малое количество... Ой-ой-ой, ловит Parting Феникса в Соса. Но Сос на перерез идет, обратите внимание. Уже не деться никуда Partingу, скорее всего. Так, одного Сос сразу подрезает. Второго тоже, блин, мимо прошел. 50-39 по лимиту. Второй Старгейт СУС отгоняет Parting Фениксов в итоге. Ну, дает зато позицию для того, чтобы ворваться. Под Гвардиана Шилдом. Ой, как СОС криво бой принял. Гвардиан Шилд великолепно сейчас зарешал. Больше драться не стоит, лучше уйти. Нексус готов там и там. Но преимущество по лимиту на стороне СОСа. По рабочим 33-25 его пользу. Это самое главное. 8 пробок преимущества, это серьезно. 2 газа он добавляет сейчас на второй. То бишь будет, естественно, 2 Старгейта замечательно работать. По Фениксам преимущество еще сильнее увеличится. В перспективе будет и Флит Бикон, естественно, для Рэнджа. Ну что, 4 Феникса СОС встречает, принимает Partingа сейчас. В хлам разбирает. Минус все Фениксы. Это уже очень печально. Очень печально. И еще 2 встречает, но здесь не просто их забрать. Здесь регенится СОС. Ловит еще одного Partingовского. Оверчажем Partingа отгоняет Фениксов оппонента. Но СОС на развороте принимает еще одного. Просто, блин, асы Фениксов. У Соса сидят какие-то. Просто громят без потери оппонента. Еще и по земле работают замечательно. Минус 2 сталкера. Преимущество становится просто катастрофическим. 49-75. А вот теперь действительно влип очкарику. Тут уже точно можно заявить так. Флит Бикон по 2 Феникса. Роба на всякий случай Сос ставит. Вдруг там какой-нибудь Дарк шальной прибежит. Ну что, Фениксами начинает пробок унижать. Парабам печаль. Прилетает 2 Феникса Partingа. СОС на развороте, не боясь. Конечно же, с ними бой принимает. Минус Феникса. Минус Мазеркор. Оверчажа не будет. Просто разгром. Ё-моё. 83-45. 13 пробок убил. 32-45. Parting понимает, что сейчас все очень плохо у него, но... Ну, сдаваться как бы неприлично. В такой ситуации не по-корейски это. 16 пробок минус, 84-49. Рейндж Фениксом заказан. Очевидно, что СОС до победы доведет. Ну, понимал я, что поэтому я ставок не делал в конкурсе. Вот на этот матч понимал, что ПВП это... С одной стороны, может быть однокалиточное что-то, а с другой стороны, может быть вот такой вот непредсказуемый матч. И действительно, здесь до конца было непонятно, кто победит. Parting очень достойно отыграл, но посмотрите, СОС все поднимает, ГГ пишет Parting. 3-2 в напряженнейшей борьбе, СОС выходит дальше. Руки не жмут друг другу. СОС что-то сукается взад-вперед. Такой. Не любит Partingа, руку не жмет ему.
Слишком много понтуется партинг. Не надо слишком много понтоваться. Не надо понтоваться. Ну что, 2 ПВЗ, ТВЗ сейчас на горизонте-то у нас. Two legendary Protoss players came into this round of 16, but it was SOS who came out on top and said, BlizzCon is somewhere I belong, winning 3-2, but it was a close game. So, first of all, let's talk about just a matchup player to player. You had to play against Parting, and there's always a lot of talk around Parting. Is he doing well these Ну что, что СОС про Parting скажет? Around himself. Were you worried at all about Parting's condition and how good he might be playing right now, coming into opening? Больше партинга только Innovation понтануться может быть, но партинг-то сейчас не в форме, а Innovation можно понтануться, он что-то сейчас рвет. Так-то да, Innovation иногда слишком просто какую-то хрень там самоуверенную задвигает, но пока наказать его никто не может. Да нет, СОС, я думаю, не скажет, что изи, потому что было вообще далеко от изи. So I never underestimated him, and if you look at the score, I think that's why I had some trouble getting through this game. Of course, as the commentator said, SOS, you always perform when it seems to matter. Короче, СОС очень уважительно отозвался, говорит, Parting всегда хорошо очень играет, хорошо готовится, я никогда его недооцениваю, и счет говорит сам за себя, собственно, что было нелегко. I never really thought about that, but if that's what people are saying about me, that does motivate me a little bit more to want to do well on the big stage. And of course, last but not least, no stranger here at BlizzCon. You won 2 years ago, you were very happy. Нет, корейцы жмут руки, все по-разному там делают. Кто-то кивает, кто-то руки жмет. Не всегда, просто все по-разному. Перед игрой они обычно кланяются друг к другу. Хочу прослушать, что там говорит. Потому что сонный очень. Стоп-старт, ребятки, с вашего позволения.